Здравствуйте, уважаемые зрители и подписчики моего канала. Меня зовут Ведьмак, и мы с вами по-прежнему продолжаем играть в Bound by Flame. Новую игру от создателей Mars Warlocks и of Orcs and Men. Похоже, ребята с каждым шагом чуть ближе и ближе приближаются к, скажем так, к созданию стоящей игры. Пока что не могу сказать, что хоть одна игра, вышедшая под их авторством, сколько-нибудь казалось хорошей, но такие средненькие проходнички, в принципе, получаются. Надеюсь, что у них в будущем все будет получаться лучше и лучше. Вот, но мы продолжаем. В предыдущей серии мы с вами заглянули в город Карталас, или Карлтас, Карлтас, где увидели, что с местным королем сделали жуткую вещь, мы впитали из него потом силу и превратились в такого дорогатенького парня. А сейчас мы занимаемся местными квестиками опять. Пытаемся найти предателя в лагере. Well, well. Why the long face? Is something wrong? You mean apart from the fact that sorry for being in a bad mood. I'm still alive. I should be great. Looks like you've got lots to do though. Even if you're all... Of course, and that's what's driving me crazy. I can only sell the weapons the soldiers bring me. And when... Ну, что такого особого в этом молоте? It's a priceless relic. Just imagine the best elf. It's a unique object. Я могу попробовать тебе его вернуть. Так, взяли еще один квест, я так понимаю. А почему он не добавился? Подожди. Well, well, you... Квест не добавляется почему-то. Ну, может быть, он сломан, может быть, мы просто найдем молоток и вернем его, не знаю. Так, давайте пообщаемся с часовыми. Ладно, с тобой понятно. Пойдем общаться с другими людьми. Да, кстати, видите, я прикупил себе новый меч. Самый крутой на данный момент по дамагу. Ну и выглядит он как Soul Reaver из Legacy of Kain. Ну и так немного броню тоже купил и улучшил. Пытаюсь выявить, кто у нас предатель. Так, понятно. Эти ребята ни при чем. Мне кажется, это местные вояки из людей, которые пришли рекрутироваться в армию, вот, но обломились, которые вот тут вот стоят. По-моему, это они что-то замыслили. Видите, они даже меня прогоняют. Черти какие-то, короче, позорные. Так, понятно, ты не поможешь, а ты? Vulcan? Hey. I am me, and more than me. I suppose you're right. I don't really care what you are at this stage. We have come, and as far as I happen to have inside me are... What's more, I'm not even sure... Don't get... Have you heard about... Yeah, the elf commander told me. Ведь меня нога дергается. Us? Now that would be priceless. Who do you think it could be? I confess that at first I thought it was your pal... Mathras? I agree. I realized that since he's permanent... Do you think it's one of... It's possible, after all. But whoever the mole is has to know their way around. The most likely, whatever commander Pointy Ears thinks. Considering the size of him, I doubt he... Ну ладно, you попробуем know, пообщаться. I think we're screwed here. I say if the commander really wants to attack, we better be quick about it. I have to... Так, может, это ты? Здорово! Так, а что у тебя есть-то? Я уже забыл. О. Так, это я тебе понапродавал, ты при этом не обратно пытаешься загнать. Вот барыга. Эдвин. What can I do? Hey, thanks for your help. You know me, I just... I would like to... What's the story with this Mathras guy? It's hard to say.
He's one of the living dead. Of that, you must understand that necromancy, Mathras functions differently somehow. He says he's 6,000. It is entirely possible. His spirit is in theory immortal. This instead of drawing energy from the world heart. Could that have anything to do with the Ice Lords or? Absolutely. Ну ладно. Thanks. До свидания. Buffalo. What do you want? You were seen leaving the camp. What were you doing? What business is that? I'm not accusing you of anything. I'm supposed to be searching for a spy, and I need some clue. I was just out on a little. They told me that you were looking for. Yes, the soldier who was on watch just over there. He left his post, was trying to. I followed his tracks for a while, but considering the number of deadwalkers in the air. Where did the track? Over toward the river, but don't bother. The guard already. I guess that's what I'll do. Так, так, так. Круг сужается. А не ты ли это казачок засланный? I was told you left your post. That's... no, never. Ты врёшь, падла. Come on, tell me everything or you're really... I... all right. I left. But oh, but I didn't dare go very far. I couldn't leave my post unguarded, you know. In the end, he went... That's funny. Buffalo says you're the traitor, and that the reason he left was to find you. He's lying. He's the one. I've heard rumors about him. Some people say he's immortal. You're talking bullshit. I've known him for years, and believe me, I've seen his blood get spilled more than once. Reasons? It said the Deadwalkers found you. That's a good point. Так. Какая-то подстава, короче, здесь. Возможно... Я, в общем, не знаю. Yeah. Так, подожди, ты это уже говорил, родной. Да, блин. Короче, непонятно, кто из них двоих лжет, но, скорее всего, Йелф. Buffalo, this is kind of awkward. That guard told me that it was you who left your post, that you went into town. And when somebody that you hardly know accuses one of your old friend, you disappoint me. Is that how you defend yourself? Fall back on friendship? You have got to be kidding. I told you exactly what I did. But I would lay good money on the fact that your new friend over there doesn't feel quite so... You seem to believe what you're saying. Cretan. I'm sorry, Buffalo. Так. Похоже, я лоханулся, да? I'm too late. The bastard's gone. Да ну нахер! Нет! Не устраивает меня такая ситуация. Короче, надо было валить нахер сразу. Без разговоров. You lie with every breath you take. It's time for that to stop. Anyway, we're all going to die, today or tomorrow. What difference does it make? But I'm going to come back to life. Ты мерзкий ублюдок. Не воскреснешь, я тебя спалю на костре. О, ты посмотри, он еще и всекает мне. Собака, сейчас я насуну твое лицо, блюдок. Потом сообщу командующему. Нихера у меня квестов, лоу. Жесть. Так, пойдем вот туда, налево. Займемся этим обозом, который нам товарищ предложил уничтожить. Вот этот вот Ренвилл. Да, кстати, мы теперь не можем носить шлем, что меня реально парит. Потому что у меня выросли рога, и мой шлем теперь не налезает на голову. Но чем можно было в нем дырки просверлить, и норм было бы. Че? Ты долбоящер какой-то. У тебя квестовый маркер туда указывал. Че ты от меня хочешь? Еще объясни мне, пожалуйста. Ну, давайте пойдем в другую сторону, я не знаю. Ты псих или где? Ну ладно.
Ты какой-то странный, надо сказать. Давай пойдем в эту сторону, может. Куда мне идти? Ты объясни, пожалуйста. Психопат драный. Короче, игра упоролась. Я не знаю, куда правильно идти. Паладин-одиночка вот сюда указывает. И чё? Чё ты от меня ещё хочешь, родной? Может, сюда тебе надо? Да, а куда сюда, блин? Сюда никуда ничего не пройдешь, что это тупик. Сюда ты не хочешь идти, да? Может, вот так вот надо идти? Да нет, сюда ты тоже не хочешь идти. Да успокойся ты, слышь. Я не хочу с вами воевать. Куда, может, вот так вот? Тебе так нравится? Мне это, в общем-то, все равно. Ну, видимо, здесь караван пойдет, да? Ну, похоже на то. Нифига я его выпиливаю теперь новым мечом-то. Чуть... А, он взорвался. Окей. Какое оружие, ты о чем? Подожди, что-то я не совсем понял. Какое оружие? Вы о чем, ребята? Вот это что ли? Да мне нужен бы был этот арбалет. Какой-то пулеметистый арбалет, ну ладно. Я когда его успел поднять, честно говоря, не заметил. Ну, собственно, я так понимаю, все. Че это за метки? Че мне надо сделать? Я что-то уже забыл. Ледяная. Вода живая или мертвая, соберите растения. А, то есть это обязательный квест. Понятненько. Но я думаю, мы для начала займемся побочками все-таки. Ладно. Квест выполнен, какое счастье. Возьмем теперь Сивиллу и пойдем в библиотеку. Будем заниматься цивильными делами, а не этим бруталитетом. Опять приходится бегать туда-сюда, туда-сюда. Чтобы вспомнить, где она находится. Ну, давайте заодно квесты сдадим про шпионов и про все такое прочее. Так, с кем поговорить-то? С тобой? Vulcan, I hope... Your traitor won't be a problem anymore. I take it, you're... The one on guard below our camp. I'm sorry for the false accusation. Nothing new? They still control the... А, нет. Еще нам дали кираса королевского гвардейца. Иди. Слушай, может ее надеть? Правда, у меня обломанная теперь. Так. Ну, что у меня здесь? Сопротивление физики 3. Она такая же, в принципе. Не, не буду ее надевать. Хотя, она выглядит лучше. Так что, в принципе... Так. Не хватает вот этого вот ингредиента. Тогда бы я нормальный наплечник себе сделал. Вот. Ты не хочешь надеть кирасу, не?
Так-то будет получше. О, что-то такое похожее получилось. Надо бы еще перчатки и наплечник сменить. Так, что кому еще от меня надо? А, видимо, Сивила, да? The body was overflowing with magic power. Ah, taking the enemies. I have a... The elves took a hell of a... Defeat is commonplace. The Ice Lords used trickery and magic. That may be. But they beat us. Now we only have this... Doesn't it seem... This whole war is without hope. Let's check. Так. Ну все, теперь мне нужна ты, женщина. Yes? I need your help. If you want. Так, теперь пойдем заниматься библиотечкой. Давно уже пора это сдать квест и пойти по более насущным делам. Опять, блин, приходится полсерии бегать туда-сюда. Чуть как-то темно. Стемнело, что ли? Интересно, будут ли в игре другие локации еще? Или на этом все закончится? Просто не знаю, какой она точно длинная, но вроде как короткая. Так что, в принципе, мы можем сейчас отбить город, и, наверное, и там может все закончиться. Никто не сказал, кстати, что вся эта история про этих ледяных лордов, этот мир закончится одной игрой, правда ведь? Запросто могут быть какие-нибудь там сиквелы, триквелы и прочее счастье. Так. Let's concentrate on anything to do with necromancy, healing, and of course anything about the world. Как скажешь, мне вообще все равно. О! Нас обнаружили! Они не любят, когда кто-то крадет их книги. Все равно я заберу книжки, как бы вы ни хотели мне помешать. But he, his knowledge could allow us to better... Do you really... Oh, I'm convinced of it. You... Something to do with that? Yes. He won't talk to me about his romantic experiences. I... It's not... I could. Have you learned anything about... Yes. I found out a few things that might... Certain texts confirm that there is indeed a source of energy. Но мы это и так знали. И это мы знали. И это мы знали. That sounds like a really good... Короче, ты ничего интересного не узнала. Все? Расспросите Мэтриса о его богатом сексуальном опыте. Блин, гениально просто. Всю жизнь мечтал. Робкая просьба. Так, осталось души эльфов собрать 5 штук, но я не знаю, где они. Я вроде как... Так, подожди, я не туда пошел. Или туда, или не туда. Не, нам, наверное, все-таки отсюда. Куда я попал? Да блин, я опять не туда пришел. Да что ж такое-то, ну?
Не обязательно их убивать, я не хочу. Я не хотел этого делать, но мой новый меч, конечно, отжигает неплохо. Гораздо лучше, чем раньше все было. Блин, где-то здесь еще кто-то есть, но пес с ним. Так, где выход? Где, мать его, выход? Я что-то уже заблудился в трех соснах, как обычно. Все правильно, нам сюда. Так, а кого бы взять с собой в компаньона? Вот в чем вопрос. Может, этого Ренвилла? Он вроде бы неплохо там что-то врывался. Хотя маги зато мои умеют брать под контроль врагов. Это, в принципе, часто выручает. Блин, лестницу не могли бы уже сюда поставить? Что за люди? Так. You seem to have evolved. What do you want? Quite simply an I'm not certain. You are using a human body as a host, just as I am, though the condition of my... What is your degree of control? Your feeling? It's more like... Coexistence. I have need of its human experience. Some aspect. I understand not why we tarry here, giving help to this one or that one, when we know. You see, humans, when you get down to it. Сошлись, короче, два одиночества. If one combines these facts, despite the fact, of course. I want to ask, what happened to the elven? I think he was simply lacking in strength. They transformed him into an arch-lich. It's a particular... It can only be performed on an elf. How so? Elves have many flaws. If an elf believes he is going to be tortured to make him reveal this... It would seem that this king was desperate to continue living at... I'm gonna need... At la... Что-то не работает, я смотрю его. Как его допросить-то? My dear... I wanna... А, во. How are things with... What a charming young girl. Her hunger for knowledge reminds me of myself in the distant past. I imagine that if I still felt any physical desires, and it seems to me that she's... At any rate, she is by far the most interesting red scribe I've met in the past 300 years. Why won't you tell Sybil about your love lives? I wouldn't have thought you'd be interested in the... It seems to me that my sexuality is my own business, as well as which... Come on, then. I have been alive on Vertial a very long time. And to recount all my adventures to you in detail would as bad as that. You doubt my word. Very well. Let for real? But and those are some of my cleanest. Okay. I told you, I've tried everything. Exactly. Whatever you wish. Talk to you. Понятно. Ну, давайте ей расскажем что-нибудь смешное. Sybil. Yes. I spoke with Mathras. He finally agreed to talk to me about his love life. And? Our bony friend likes. He's a. I could feel that behind his proud exterior. He didn't go into too much detail. He's had many wives. That's. It is. That's why it's so hard for him to talk about it. Обманули наивную девушку. Yes. I feel so stupid. Все, goodbye.
И это такой пришкандыбал, короче. Все, отстали вы от меня со своими странными заданиями. Робкая просьба. Можно мне теперь заниматься важными делами по спасению мира, пожалуйста? Души еще собрать надо. Так, ну что, нам задача осталась пособирать какие-то ингредиенты для ритуала. Найдите кузницу в Карлайсе, а потом идти в Карлтас. Короче, неважно, как он там называется. Здрасте. Да, ты посмотри, вот стрелами просто запыкивают гады. Кого ты бьешь, ты можешь мне объяснить? Что надо убить этого, мать его, лучника? Он нас убивает. Да подожди ты. Я, по-моему, тебе сказал не нападать. Мэтрис, или как там тебя? Да неужто ты его убил? Какое счастье. Все, меня сейчас зажмут тут. Ну, у вас пень, ребята. Вы злые. Ну да, стоять между двумя врагами, это, конечно, гениальнейшая идея. Лучшая из моих. Ай! Больно же! Теперь ты, ублюдок! Задолбали вы меня. Так, как Мэтрис. Господи, я не могу их запомнить. Но что со мной такое? Да блин, не то. Защищайся. Ангард, как говорится. Все. Вшатали ребят. Собираем эту дрянь, которая нам нужна для какого-то ритуала. Очень похоже на начало Dragon Age, где мы там хлебнули этой крови, как они там, Darkspawn, чтобы, соответственно, иметь возможность их чуять. Видимо, что-то подобное будет. Ну да, улетел, блин. Хорошо. Так его, гада. Но у него все равно просто тонна жизней. Готов. Понятно, что это за пни были, которые нельзя было поюзать. Все на будущее был задел. Ну что, продолжаем искать части травы, части зелья, которые надо сварить. Подожди, по-моему, здесь был еще лучник, нет? Да вроде нет. Так, что ж мне с вами делать-то, ребята? У вас многовато на меня одного.
готов. Подожди. Хорошо. Так, а ну отлезь от него, гнида. Че, кого ты машешь? Неплохо я их разбираю теперь. Новый меч, новая кираса. Все новое. И последний кусочек, который нам нужен. Иди он. Тут парень бродит, но я не знаю, что это за прикол такой. Они отсюда не выходят, и похоже на меня наплевать. Все, собрал я все, что надо для ритуала. Пойдем его исполнять. Что ж там за ритуал такой, интересно? Не станет ли нам от этого еще более демоничнее? Так, зачем я сюда зашел? Нам в другую сторону. Там дерево растет. Нормально. Так, давайте сейв сделаем, а то мало ли чем там все это закончится. Я все собрал. Ну и че? Так. Видимо, нужно было подождать, пока закончится квест и по новой начать или что? Ну и чё? Не понял. Или, видимо, потом, когда уже мы приступим к выполнению, видимо, задачи, вот этой вот освобождения, нам нужно будет перед этим заняться ритуалом, а сейчас пока не вариант. Ладно, пойдем так, пока с этим парнем побегаем. Ради разнообразия, а то, что я все время с магами, да с магами. Ну, квест вроде как завершен. Полагаю, нам сюда? Или как? Верхний кролотас. Пока нас не заметили, тырим из бочек все, что есть. А тут у нас еще и сундук. Блин, мне нужна порченная сталь. Я не могу ее сделать, кстати говоря. Компоненты. Вот, например, порченная сталь. Я могу ее сделать, действительно. Я что-то тупил довольно долго, прежде чем додумался, что ее можно сделать. Так, теперь надо немножко изменить нашу кирасу. Наплечники поставить грифона. Сопротивление физическому урону 10. Такие, правда, рожа почему-то не грифона, а волчья. Да ладно. А вот это больше подходит моему виду мрачному. В принципе, надо только перчатки заменить на из этого же сета, и будет прикольно. Так, ну что, родные мои монстры,
милые. Давайте убивать друг друга. Так, Рэндалл кого-то рубит уже вовсю. Давайте мелочь убьем, чтоб не мешалось под ногами. Да подожди, кукляк. До тебя дойдем сейчас. Он мне практически вообще уже ничего не отнимает по здоровью. Могу спокойно его рубать тупо в капусту. Вообще разделал под хохлому. Так, душа елфа. Еще душа елфа. Да, городок-то обледенел, надо сказать. Там вообще, смотрите, такие наросты. Хорошая магия у этого повелителя льда. Мне б такую. Раса офицера. Да не. Хотя она выглядит тоже неплохо. Ладно, сойдет. Кто здесь пыхтит? Я слышу кого-то. Но не пойму, где он. А, можно наверх подняться. Хорошо, я понял. Так, что-то я кругами хожу. Как-то странно. Где я еще не был, просто пытаюсь понять. Видимо, везде был. Так. Иди. Иди, родной. 10 что-то у нас есть. Здорово! Это я. Так я немножко подгорел. Вот вперед. Get to the chopper. Элитный имперский клинок, блин. Тани. Манинор с этим мечом. Он прикольно выглядит еще добавок. Так, этот квест мы с вами сделали. Давайте поднимемся теперь наверх. Посмотрим, что у нас тут. А тут вообще ничего. Печально. Честь! Кинжалы новые. Сойдет. Пусть будет честь и доблесть. Ладно. Видимо, не отсюда. Так, уровень. Короче, все обилки из воина я прокачал. И за это нам дали ачивку, естественно же. Как же без ачивки-то? Ладно, пока ничего не будем качать. У нас еще осталось одно местечко. Здесь вот можно подняться наверх. И тут кто-то пыхтит все время. Пора бы ему уже врага начистить. Так, ну здесь довольно опасно. Нифига он влетел, видели? Просто снес его нафиг. Да блин, камера, перестань скакать. Good.
короче, зарубили всех, кого нашли в этом городе. И вроде бы все обшарили, все квесты мелкие сделали. Good, good. Так, что у нас еще по задачкам? Последние заключенные. Найдите последнюю группу заключенных. Давайте найдем. И кузницу надо найти, окей. И обе задачки, я так понимаю, находятся вот здесь, в жилом квартале. Я думаю, сейчас туда и зайдем. Не буду уж на следующую серию откладывать. В следующей серии, я думаю, мы будем заниматься как раз таки-то, блин, основными задачами. То есть нападением на город, все такое. Чтобы побольше времени было у нас. Так, подожди. Нам куда-то сюда. А, тут у нас новая локация. О, призраки. Ну хорошо, не эта ледяная тварь. Замаял, слышишь ты? Блин, камера. Я вообще ни хрена не вижу так. Так в таком слоу-мо все происходит. Так, ну пусть пока наш товарищ бьется с этим призраком. А я пока буду медленно, но верно выпиливать этого гада. Блин, тут еще один призрак. Так, мне не нравится это. Давайте сначала призрака убьем. Он мешается. Так, и этого давайте убьем. Рэндалл, ты какой-то не очень, я тебе сказал. Помогай мне. Да, в общем, мне не нужны больше напарники. Они только, ну, разве что для отвлечения внимания. Я теперь сам всех разбираю на запчасти. И это хорошо. Приговор. Мы нашли очередной меч. 19 урона. Да я не вижу, чем они особо друг от друга отличаются. Только визуально и там один-два других эффекта. И все. Блин. Все, последний эльфийский камень. Подожди, я думал, я уже все собрал. Ну ладно. Мумия. Какой-то молоток. Так, ну это мы пойдем уже по основному заданию. Подожди, а где тогда? Тут еще больше мертвых эльфов. То есть мы могли, в принципе, не париться особо, искать везде эти трупы эльфов и их души. Я хочу освободить ребят заключенных, потому что у меня сегодня хорошее настроение. Добрый день! А я что делаю? Короче, можно теперь тупо закликивать. Тот дамаг, который меня наносит, я могу свободно отхилить. Так, уважаемые. Все, я всех спас, я хороший. Хоть немного демон, но я все равно хороший.
Давайте как засейвимся. Мне кажется, сейчас что-то будет. Неплохо было бы иметь здесь отправную точку. Так, там какой-то новый здоровяк с фиолетовыми мозгами. Ну да. Ну и пузень у тебя, конечно. Он что-то хочет. Ну, как обычно, в первую очередь выносим лучников, потому что они конченые. Сейчас мы, он ко мне идет, просто не останавливаясь. Надеюсь, Ренвилл его все-таки приостановит немножко. Хорош. Он его просто завалил. Ты что-то страшен, я смотрю. Но он не ядовитый, он теперь с темной магией. Кого ты бьешь? Так, нет, что-то, ребят, это плохо. Нельзя его бить, пока он в таком состоянии. Спокойно. Падла. Так. Да посрать, умри уже. Блин, он не умер. А теперь умер. Так-то да. Вставай, где ты там, дружок мой ненаглядный. Кузнечное снаряжение. А я-то думал, лут какой-то новый тут будет. А ну нет, все лишь кузнечное снаряжение. Ну еще вот здесь вот. Так, как Костянору или Ренко надо отдать? А что, у меня еще и выбор есть. Какая прелесть. Какая прелесть. Так, ну это все на ту же крышу. На... Или подожди, нет, здесь я не был. А почему я не могу сюда выйти? Эй! Ну пес с вами. Ты что там делаешь? Слазь давай. Пока нам этот парень со щитом добредет, мы это уж заковыряем. Всех раскидал. Ну ты зверь. Где лут? Отдайте мне его. Да не хочу с тобой разговаривать. Так, лут куда-то пропал. Или я его не вижу, а вон. Так, здесь уже новые народились, да? Без этого вы не можете. Подожди. Так, я не играю. Мимо пролетело. Хорошо пролетело, надо сказать.
А, я тоже теперь так могу пинка выдавать неплохого. Просто это Спарта и все. И парень отлетает. Так, чё, где? Там наверху народ народился, но стоит ли их вообще трогать? По-моему, нет. Надо просто уйти и все. Или нет? Или я сейчас начну стрелять? Ребят, да не обращайте вы на меня внимания, я просто мимо иду вообще, говоря. Я уже все свои дела здесь сделал. Мне от вас ничего не надо. То, что вы респаунитесь, я, конечно, понимаю. Но это недостаточная причина, чтобы вас убивать. Так, ну что, кому из чуваков отдать снаряжение? Это вопрос. Даже не знаю. Вопрос жизни и смерти. Так, что у нас тут? А, тебе душу надо дать. Держи. Ого, ни хера себе. Так, на. Each stone that you can recover is precious. I'll leave you. Ловушки? А сколько ловушек-то надо, я же не знаю. Вот эти ловушки. Realmar. Yes. I built. I still need. Так, 10 ловушек, да не проблема. Наверное. У меня есть такое количество предметов. Ловушки, ловушки. Нужно 9 штук сделать. Да, мне хватает. Realmar. Yes. I built you. Okay, here are your traps. Thank you. I must admit that I'm relieved it was you who built them. I be. Okay. I'll leave you. Наверное, я все-таки отдам их не этому парню, а тому, который с нами из деревни пришел, Ренко. Rumor. Yeah. So you have the famous hammer of Thormold Diamond. So it would. It's legendary, you know. I could. Nah. All right. If you think it. You won't regret it. Have fun with your new toy. Давай. Ты что-нибудь можешь мне скрафтить-то теперь че? Хорошее. Let me see what you. Так, ну. Нет, ты ничего не можешь скрафтить. Короче, очень печально, зря я тебе отдал. На самом-то деле. Хотя какая нахер разница? Какая нахер разница? Так, ну все, в принципе, мы все типа сделали. Все побочки и основные задания. Ну что ж, дальше мы с вами пойдем воевать в следующей серии. Пока что все, с вами был я, Ведьмак, спасибо, что смотрели. Подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии, приходите смотреть это и другие прохождения. Всем пока.